многие думали, что после Евро арена умрет. Негативный опыт таких арен есть. Например, в Европе после проведения Евро три арены практически умерла, потому что они не востребованы. Но мы сломали данный стереотип. У нас проходит масса мероприятий. Если так по статистике сказать, у нас прошло за три года более 90 футбольных матчей более 7 тысяч других мероприятий. Кроме того, мы стараемся, и это подтверждают эксперты и УЕФА, и приезжали к нам эксперты с Легкой Атлетики, с Федерации Легкой Атлетики Международной. Мы поддерживаем стадион в надлежащем состоянии, в любой день готовы принять любого, любое мероприятие, любого уровня. Мы обеспечиваем надлежащий уровень, это подтвердить, подтвердить можно и тем, что президент... Порошенко уже три раза у нас проводил свои мероприятия на стадионе, то есть как бы, служба государственной страны тоже подтверждает наш уровень. И последний концерт, который действительно стал рекордным в истории Украины, концерт Иоанна Эльзы, который поставил на сегодняшний день два рекорда Украины. Это по длительности и по количеству зрителей. Нас посетило больше 76 тысяч человек. Ни одна площадка в Украине не может принять такое количество зрителей одновременно на одной площадке. Кроме того, арена работает в социальном направлении. У нас масса есть социальных инициатив, связанных с здоровым образом жизни, с пропагандой здорового образа жизни. У нас в этом году уже прошло три чемпионата по легкой атлетике непосредственно здесь, на НСК Олимпийском. нам она не Угроза пришла, непонятно. Рыба, да? Зайдите на пыль, что вы много ярких. Это игра. Пусть она тоже на матче. Мы принимаем любые пожелания, мы их рассматриваем, и все, что необходимо, мы все сделаем. Сейчас бы я вам хотел представить.

У нас конференция сегодня будет у нас проводиться, поэтому так мы следили В принципе, история стадиона начинается с 2013 -го года, когда на месте нашего стадиона открыли первую всероссийскую выставку. Причем на месте стадиона была площадь продолжения Троицкой площади, на гору ушла мраморная лестница, а на всей территории были дворцы, в которых была выставка товаров, услуг и всего остального. Есть очень много знаменитые вещи на нашем музее экспонаты, которые посвящены истории. Это экспонаты, это билеты с открытия стадиона. Это 22 июня 1941 -го года у нас есть билеты данные. началась война и открытие стадиона Новая Сказали, что билеты были действительно и по сути могут использовать, но самое интересное, они использовали.